Так, ще раз доброго дня. Сьогодні вітаю всіх присутніх в Українському домі. Сьогодні ми починаємо черговий другий семінар із серії семінарів щодо енергоефективності енер... енер... в житлових будинках. Е, назва нашого сьогоднішнього заходу, що органімує ОСПДЖБК на шляху до енергоефективності. Цей захід відбувається в рамках інформаційно-соціального проєкту від енергоефективності до енергонезалежності. Директор по продаже маркетингу компании Данпостов Андрей Далеся. Что касается термомодернизации, то, чего, собственно говоря, мы с вами сегодня, вот на вторую часть по крайней мере этого мероприятия, о чем мы поговорим. То есть в первую очередь, что такое термомодернизация? Травмодернизация это не только утепление, это комплекс. И я хотел бы, чтобы вы все понимали, что термомодернизация это комплекс мероприятий. Это утепление, это регулирование, это проводка, это освещение. Это все, что позволяет в вашем доме, конкретно в вашем доме, снизить потребление. Это и есть термомодернизация. А, какие мероприятия термомодернизации, что с чего начинать, что даст наибольший эффект, это те вопросы, которые, по большому счету, каждый задает себе, когда начинает работать над на, на, на вот этим проектом. Да? Когда вы смотрите на свой дом и думаете, ну, а что же здесь нужно сделать? Вот здесь вот в этой книге, которую э, мы сделали, э, разработали для, э, в первую очередь для СНД, которую я, я надеюсь, что вы получили все, все приходе, здесь есть частично или, скажем так, мнение э, компании как это можно сделать. Почему да? Мы, э, в общем-то, в процессах модернизации и в проектах модернизации работаем достаточно давно и достаточно долго. И не только в Украине, а в первую очередь у нас огромный опыт в странах, скажем так, постсоветского лагеря, Польша, Венгрия, Прибалтика и так далее. То есть в тех странах уже эти процессы начались, и они прошли, прошли достаточно успешно. И уже есть определенный опыт, мы знаем, о чем мы говорим. Поэтому если, если вы посмотрите, здесь охвачены вопросы, начиная от утепления здания, заканчивая системами регулирования и тем, вот, о чем говорили раньше, о том, а где же взять деньги. Да? То есть это были примеры, которые мы взяли из украинских реалий, э э э -ко которые говорят, конечно, то, как сделать это все дело в комплексе. Я не буду долго останавливаться на всяких инженерных решениях, я просто хотел бы вам рассказать о том, что вы от нас можете получить как от компании. Мы, безусловно, коммерческие компании. Мы этого, мы, этого, мы этого не скрываем, и мы рассматриваем рынок ОСНД, так же, как и предыдущий э, наш коллега из Укргазбанка, как вас, как вас потенциальных клиентов. Что мы можем вам предложить со своей стороны? Э, все прекрасно понимают, что э, если мы придем с нашими вот, там, регуляторами, или там, с нашим каким-то как бы, пунктом, или, так, как, такое, это не решит вашу проблему по большому счету. Проблему нужно решать в комплекс. У нас есть опыт, у нас есть э, знания в том, как проблемы э, как, конкретного дома можно решить. Если мы, скажем, э, приходим к вам, как УСМД, и, и э, говоришь, что, ну, пожалуй, наверное, в этом доме достаточно сложно, вот на первый взгляд определить болячку, да, с чего начинать во что вкладывать деньги. У нас есть партнеры э, по Энергоуди, да, вот вы, вы видите здесь на слайде, да, вот есть партнеры, которые смогут мы можем порекомендовать те, которые качественно делают энергоаудит, с которым у нас в первую очередь есть опыт проведения энергоаудитов, и мы можем вам с высокой долей вероятности говорить, что вы получите качественный продукт за те деньги, которые вы заплатите за энергоаудит. А сколько заплатили? Я не, я, я не продавец энергоаудитов, скажем так, я, когда вы задаете это дело энергоаудиторам, они говорят, ну это там вот зависит от здания, там большое, маленькое, квадратное, плоское, круглое и так далее. Средняя цена, в общем-то, 9-этажного трехпарадного, трехподъездного дома была до последнего времени от 10 до 15 тысяч гривен. Это те цифры, которые, которые вот, ну, по крайней мере, с нашим партнером мы отличили. То есть это, вот, вот можете, это не стоит, это не одна тысяча, это где-то вот в этом районе. Следующий момент, если вы не знаете, какие деньги, мы уже говорили, да, это одним из наших партнеров, ну, скажем так, не в той партнерской программе, а в принципе мы всегда рекомендуем Украинский это Метабанк, это э, Банк Львов, это сейчас Ощадбанк, который тоже разрабатывает программы для СМД, которые будут кредитовать вот эти мероприятия. То есть мы знаем конкретных людей, того же Ригенова э, и, и, и так далее из, из Украинского банка, которые, которых мы можем привести к вам за руку и сказать, вот конкретный человек, который, с которым вы можете говорить, и э, договориться о нем э, с ним по кредите. Да? Это то, что, все, что мы для вас можем сделать. Безусловно, мы можем, мы с экспертом нашей, нашей части, в части регулирования систем, инженерной системы отопления зданий, это тепловые пункты, это регулирование, это балансировка системы отопления, это регулирование это регулятора. мы можем для вас подготовить примерно инженерный проект, чтобы посчитать, а сколько в конце концов это будет стоить. Да? За это деньги мы не берем, мы приходим, мы смотрим, есть уже у нас определенные опыты в Киеве, вот, где-то там две, две недели назад. А, может, мы приехали, посмотрели, которые сейчас какое в предложение, которое мы не знаем, проект этот будут делать, не будут делать, но по крайней мере мы дадим свои рекомендации, что нужно делать в данном конкретном доме, в данном конкретном ОСББ. И кроме этого есть партнеры, которые занимаются там, тот же рекау, который может делать в Киеве, тот же херки которые смогут сделать фасады. Ну, да? Это тоже есть конкретные люди, конкретные компании, которых мы можем порекомендовать. Если вы выберете кого-то другого, ну, это ваше, ваше, дело. То есть мы не лоббируем, но мы говорим о том, что если у вас эта проблема, мы можем порекомендовать компанию А, Б, В, Р, эм, Сколько это стоит? Эм, сколько стоит наша часть, скажем так, э, э, если мы говорим о регулировании? Потому что мы всегда со своей стороны даем э, такую вот вводную. Да? Если вы просто утеплите ваш дом без ничего, то в, в, все, что вы сделаете, вы повысите температуру внутри помещения. И регулирование будет э, осуществляться открытыми форточками. Вы ничего не будете экономить. Э, но деньги вы уже потратите. Я не говорю, что не нужно делать утепление. Утепление нужно делать. Но в том случае, в первую очередь, нужно делать только в том случае, когда у вас в температура в квартире 15-17 градусов, где жить невозможно. Тогда другого выхода нет, регулировать нечего. В первую очередь, для того, чтобы экономить, необходимо регулировать. Необходимо начинать регулировать систему отопления. Я могу сказать, что опыт применения там, тепловых пунктов, балансировки, там, терморегуляторов, он говорит о том, что когда очень холодно, регулирования практически нет. Система, система работает на все 100%. Но вот сейчас в ту зиму, в которой мы живем, когда на улице в районе нога, даже, скажем так, у меня просто в квартире я поставил сам себе терморегулятор, я беру стояк и, и свой радиатор, две, две большие разницы. Температура разная. То есть у меня в квартире 21 градус, и батареи там где-то примерно наполовину от температуры стояка. И это говорит о том, что вот там 50%, а может быть, не можно достичь 50% за счет регулирования. В зависимости от погодных условий, в зависимости от того, в каком состоянии дом. И дом и в Киеве, наверное, это... да, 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 конечно. Ну, я так обозреваю, что я чуть не Да, да. Ну, это вопрос, да, вопрос, да. Возвращаясь к нашим, возвращаясь к деньгам. Да, сколько, это, сколько это дело стоит? Мы взяли какой-то усредненный дом, там, 115 квартирный, средний, который, в котором можно сделать, а, заменить тепловой пункт, б, в обязательном порядке а, отбалансировать стояки, а, поставить радиатор на терморегулятор и даже можно организовать индивидуальный учет по квартирам. Все это счастье, примерно мы там посмотрели, оно там в районе 25 тысяч евро получает такое оборудование, плюс еще мы добавили условный 50% на монтаж, мы получили там порядка 27 тысяч евро, это инженерная система, это полная система регулирования в доме. Если мы это все дело переводим на одну квартиру, то вы видите, что с квартиры в данном случае на проект, ну, неделю мы это делаем на 115, мы получаем 325 евро. Много это или мало, но это, сейчас это немало и деньги. и тогда были немало и в общем. -то. Но э, вся все прелесть вот этого подхода в том, что все эти мероприятия можно делать поэтапно. Начав, скажем, с тепловым пунктом и э, там балансировка системы, системы отопления, потому что все болячки у нас дома, где-то нагреваются, где-то не нагревается, поэтому система отопления надо будет балансировать, чтобы распределялся действительно правильно. И на первых этажах там не множество люди, а на верхних этажах не отрывали полточки а вот. Потом делать следующие мероприятия, следующие, следующие, следующие мероприятия. В конве, того, что вы говорили, на две э, ДПН-а, ну, э, не ДПН-а, нового вот этого Мы же являемся соавторами этого, э, этого, этого стандарта, где, э, в принципе, мы курировали ту часть, которая касается системы. Мы попытались прописать эти, эти все вещи таким образом, чтобы все, что вы делаете, оно соответствовало с, э, современным нормам по энергоэффективности. То есть если вы делаете, вы что-то ставите, вы применяете какое-то оборудование, вы в конечном итоге при, при, приведете ваш дом к минимальному классу эффективности, который требуется сейчас. Это класс С. Второй момент, который, наверное, стоит отметить, это то, что сейчас в, в нашем нормативном поле, что касается модернизации, если все делать согласно там, ДВД там, ДСТУ, там согласно всех нормативам, то вы не можете делать это поэтапно. То есть, э, скажем так, если говорить о том, что э, нужно сделать там проект конструкции дома, да, это надо в вал документации, это заказывать проект, это все согласования и так далее. Это если делать по вокруге закона. И сейчас мы работаем над следующим следующей вещи, это установлено таким образом, чтобы государство допустило делать это поэтапно. То есть, чтобы можно было брать маленькие кусочки, это соответствовало всем, законодательным актам в Украине, и это можно было растянуть, это было удовольствие там, на 3-4-5 лет, поскольку, прекрасно все понимают, что сделать комплексную травматизацию дома, это в старых ценах это было 2,5-3 миллиона гривен. Примерно, да, это увлекление, все-все-все. По опыту в 200, если не воровать деньги, то все хорошо получается. Спасибо, покинь вы всех, да, мы знаем, куда. Поэтому да, поэтому это вот тот момент, который работает, и который я уверен, что мне ЖКХ очень быстро быстро это все дело потому что работает. И теперь пример Луцки, да, о котором я говорил, снижение потребления в Луцке – это все, что там было сделано. Учителя фасад, тепловой балансировка стояков, замени, заменили окна э, на лестничных площадках. Получили экономию от 50 до 60 процентов э, в сравнении с домом, который стоит рядышком. Эм, что касается бюджетной сферы, школы в Тернополе, да, тоже у нас есть там такой пилотный проект, где две школы, которые стоят уже ТП прекрасно стоят, прекрасно регулируют по погодным условиям, в одной из этих школ, где Шанте, мы поставили еще как, регуляторы балансировочных планов. Мы получили эффект того, что э, за счет только правильной балансировки и регулирования классов 18% дополнительной команды. Это плюс к тому, что мы там получаем процентов 25-30 на диплом. На Опыт наших, коллег, наших войских, э, э, уже можно сказать, братьев больше это то, что... то, как это делалось так. Там, там большие кооперативы, они это делают точно так же поэтапно. У поляков тоже денег нету. И не было... Вот, Но там работала программа, то, то, то подобная программа, о которой Татьяна говорила, ее запустили, и она реально работала. Она компенсировала процентные ставки, она компенсировала части, часть тела кредитов, по-моему, там, до 60 процентов были проводились в Вот. И за счет вот этой программы э за 10 лет вот, вот этой программы фактически жильцы, они снизили наполовину потребление свое, при том, что тарифы росли. Вот, и ориентировочный срок покупки каждой из инвестиций, которая была, она проекта была 4, 4 лет. Да? То есть как, как вывод, что фактически с 1998 по 2008, потому в жильцы стали платить на 15% меньше, при том, что тарифы выросли в два Но у нас тарифы будут расти значительно больше, соответственно, нам, конечно, вряд ли мы будем платить значительно меньше, но, по крайней мере, половину, половину снизить потребление, это вполне, вполне реально. Да, пожалуй, наверное, да. Вы... Телефон, да? У меня есть несколько вопросов, если можно. Я смотрю, нет вопросов, да? Телефон. Скажите, пожалуйста, вот если брать не комплексное, а частичное, вы можете выставить по приоритетам? Вот счетчик, термореглировка, утепление, там окна, Какие, какие приоритеты у вас, и какие может быть проценты, если у вас есть такие наработки? Наша рекомендация, еще раз подчеркиваю, ну, здесь вот есть в моей книге, да, что, что сколько дают. Это какие-то вот усредненные вещи, которые, которые проверены опытом. Да? В, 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 различных случаях они могут быть проценты могут быть правы. Но средняя температура по больнице говорит следующее А том, что если дом не докреплен, у вас 15-16 градусов. Делайте утепление. Однозначно. Здесь вопросов нету. Регулировать нечего, тратить деньги же. Вам нужно сначала привести в дом в нормальное состояние. Человека. Если у вас в доме 19-21 градус уже держится, то мы рекомендуем начинать с теплового пункта. Это первое, это погодное регулировать, чтобы у вас была зависимость, если на улице солнце, не надо топить, не надо подавать там 80-90 градусов систему отопления. Ее надо снижать. А в обязательном порядке это балансировка стояков, потому что все болячки, если вы знаете болячки своих, своих домов, кто-то приходит жалуется, у меня не нагревает, кто-то приходит жалуется, у меня перегревает, кто-то открывает форточку, кто-то кто-то мерзнет. Это стояк холодный, это стояк горячий. Да? Это в первую очередь балансировка. И третьим этапом это регулирование индивидуально, это терморегуляция. Конечно, идеально это делать все в комнате. Но приоритет примерно вот такой. После этого утепление, окна и так далее, чтобы вам позволит экономике еще больше снизить потык. Вот, ну, Кто? те рекомендации. Вопрос. Пожалуйста. Спасибо большое. Скажите, Назовите себя, пожалуйста. ЖБК статистик Ирина Григорьевна. Вы выполнили, установили ИТБ, поставили ваш регулятор температуры утеплили, поставили металлопластиковые окна, сейчас утепляем фасад. Вот балансировка стариков осталась диким вопросом. То есть у нас наверху там Сахара, внизу холодно. Можно к вам обратиться, выполнить проект и выполнить эти работы? Значит, можно. Значит, я, Мы обладаем сейчас вот на фоне такого дома, у нас 100 квартир, обладаем же реальной информацией, какова экономия на каждом этапе, реальная. Я, я могу. Мы являемся, да, обязательно. мы являемся производителем. У нас нет лицензии на проектирование, у нас нет лицензии на выполнение работы и так далее. Мы, мы производители оборудования. Мы то, что, скажем так, мы делаем вот, в случае с нашими двумя членами коллегами из СМД, мы посмотрели и мы просчитали, какое наше оборудование, и мы просчитали гидравлику этого сегодня. Но для того, чтобы физически поставить, вам в любом случае необходим будет монтаж, который придет и физически это смонтирует. Об этом мы сможем вам переговорить и сказать, что вот есть компания, там, которая сможет вам прийти так и так далее. Мы, как авторский надзор, проводим над этим мероприятием, чтобы они посчитали сделали все правильно, как это дело делается. Вот, и поставили, чтобы вы в конечном итоге получили. Вот это вот та помощь, которую вы сможете вам Можно получить эту компанию? Абсолютно можно. Так так. Да, вам. А а Могу Значит, первый. А да, дорогие. непосредственно мой телефон. Берестян Андрей. 050 Громче, пожалуйста Берестян Андрей, Андрей. 050 330 7.0. В другом случае Вы можете зайти на сайт Все координаты там есть На котором, ну, в любом случае Вы можете позвонить нам в офис, в офис И, скажем так, здесь Здесь же есть координаты на обратной стороне книги Вот нашего офиса, и, можете обратиться. Хоть вопросов, Спасибо большое. А у меня еще вопрос. Вот вы сказали класс С. Это сколько да. на сегодняшний день по Киеву годовое потребление в килокалориях на метр квадратный отапливаемой площади? Не буду врать. Я сейчас не помню, не помню точно, какие, это, да, какое да, потребление. Но я скажу так, что желаемое, желаемое потребление не более там, 100 на квадратных метров. Это, это Человек. а тогда у меня вопрос к коллеге вот если можно, вы внедрите столько какое вы достигли потребления на своем доме сколько киловатт на квадратный метр вы сегодня потребляете 480 нет, годичные я имею в виду. Я ну могу... вот правильно, порядно, нахвал у нас 970 сейчас да. 610 на сколько площадь отапливаемая 4318 квадратных метров но это много очень, да? В видео, ну, в смысле, ну, вот, да, ну просто Андрей правильно сказал. На сегодняшний день нормальным по городу Киеву является потребление где-то 100 киловатт на квадратный метр отапливаемой площади в год. То есть если у вас больше, то у вас огромный фронт внедрения мероприятий. Если уже вы достигли, то, конечно, дальнейшее уменьшение ниже 100, это уже у вас будет, конечно, непросто достигнуть дальнейшего уменьшения. Ну, реально, реально сейчас 200-220 вот, примерно с тобой, это 100% или Нет, ну у нас в тарифе заложено сегодня 120, но понятно, что с учетом там, где экономия и там, где недогрев... 300. А, 300, По Украине 360. По Украине 260. Но это это просто... это вы понимаете, когда у нас говорят об энергоэффективности, вот я недавно было на конференции, извините, что я как бы злоупотребляю своим правом, да, где экономический эффект от внедрения мероприятий там, в Луцке, по-моему, или в Ровно, сказали где-то 60%. Но это с учетом того, что до внедрения они платили без счетчика и оплачивали все приписки энергоподжающей организации. А после внедрения они стали платить за реальное потребление, соответственно, там 50% они избавились от приписки и 50% экономии. Вот думаю, такое вопрос, она будет более правильная, потому что э, 100-120 сегодня в Киеве, это абсолютно, но ну, если где то говорят о 200-280, это явные приписки, потому что ну, сколько тепла сегодня в жилье, никто не дает. Это только мы оплачиваем. Пожалуйста. Материалы два общения. Назовитесь, назовитесь, пожалуйста. Вот материалы два. У меня вопрос сейчас такой, как представителю миллигионов. Нет, подождите, извините, пожалуйста, выступаю на требуем. Дело в том, что сейчас для того, чтобы вводить вот эти все по постоянно, особенно при вертикальной развод необходимо решение э, на уровне как минимум миллион от коэффициента э, оплаты от этаж. Иначе у нас не будет заинтересованность жильца в установке этих терморегуляций. Ну больше есть три чтобы не платить деньги. А нижний этаж будет размер, так как это сейчас происходит. И пока не будет его заинтересованности в этом, он не уплатит деньги. Вот чем вопрос. Я, я скажу так, вот, если вы посмотрели, там у нас была э, возможность э, установки индивидуального учета в вертикальных системах. Э, это не вопрос ниже ката, на самом деле. Это вопрос технический, который можно решить э, методами установки на радиаторы, так называемых счетчиков распределителей. И это технологический вопрос. И все, что необходимо для регионального сделать, принять методику. Я пытался понимать, что. Но дело в том, что для того, чтобы все это устранить, нужно платить деньги. Жилец не будет платить деньги, пока не будет чувствовать свою сама. Если у него будет на верхнем этаже при вертикальной разборке сверху, если у него будет коэффициент оплаты 1,6, а внизу 0,4, да? вот тогда верхний этаж быстренько принадлежит платить деньги чтобы платить вывод. А, Это вопрос индивидуального учета. Вопрос индивидуального учета. Технический он позволит. И а индивидуальный учет возможно только в том случае, если вы сделаете, поверьте, каждый человек Нет, нет. если положить, я не буду останавливать, расследовать. следую, если есть, есть эти технологии, обычно мы можем отдельно переговорить. Они же, кстати, расписаны здесь, посмотрите, там страничка есть, да. это, там, него, что, все, что мы ребенок необходимо, методика, таким образом надо Я скажу два слова по этому поводу, если можно. Так получилось, что, коллега, так получилось, что дом, в котором я головой... Это был первый дом в Украине, в котором была применена двухтрубная разводка с счетчиками, распределителями на обратном трубопроводе. Никакой методики разработано не было. Я думаю, что ее и невозможно сделать эту методику, чтобы она учитывала все особенности каждой квартиры. Поэтому по позиции большинства экспертов, что индивидуальный по квартирный учет, не регулировка, а именно учет, но это очень проблематично в нашей стране. Да? Ну, ответьте тогда. Я отвечу. Значит, что-то, ну, то, чем вы говорите, это учет воды, которую. висит в Именно, типа насилия, Я конечно. говорю о том, что есть прибор, который вешается на радиаторе, который учитывает условные единицы, сколько тепла выдал этот радиатор. То есть не регулятор типа дампов термостатический, а тот, который учитывает тепловую энергию в геокалориях, которая получена на квартиру. Так это счетчик. Он, он, не гигакалорий, он учитывает а, условную единицу тепла, которую выделил этот радиатор. Но, но, а? ну, да. Это прибор вычисляет долю, долю, долю вот конкретного радиатора в общем потреблении. И потом, когда вы получаете счет на дом, вы сможете распределить, сколько в каждой квартире, в каждой радиаторе. Привет, рекордумные... Это это На данный момент в Украине они не сертифицированы. Поэтому он не может считать. Он может считаться, и он будет, но его зачнет в удалить. То, то есть Киплоэнерговый сторон, да? Напеву, это, в, это, это внутри символ. Это внутри дома, это ваш. Как вы договорились? Так сегодня Киевэнерго у нас по законодательству заходит внутрь квартиры уже. Он же заключает договора сегодня индивидуальные по теплу и горячему прослужению с владельцем каждой квартиры. Ну типа хотят и... Но регулировать как вы хотите. Вы можете у себя договориться, мы будем вы будете верить собак, распределение по квадратным метрам, по, по, по другим. Мы, В общем, непростой. Не непростой вопрос. Он должен быть совершенно своей если у него будет он будет и и все остальные процедуры. Тогда да. Если же где свой карман, и только с скажем, на крыльях, допустим, не имеет сейчас отношения к вопросу. Он завел, счетчик показал, я его не рассчитал, и точно не будет здоровым. Сейчас для того, чтобы каждый конкретный считать, этот прибор должен быть коммерческий учет. Это методология, это контроль, это проверки, это инспектора и Кто это будет написано? Никто. Пока нет методики, я пока не нет сзади. механизмов. Разрешите это Давайте Разрешите на, на это, скажем, ответить на образом? Это Нет, не, нет, я, я отвечу по-другому. Если вы хотите что-то сделать, то вы всегда сделаете. У нас есть Одессе. Вот сейчас пилотный проект, именно с этими э, предприятиями. Они себе не заморачивают голову, что там Кива Нерка, Одесса тепло там, или какие как это преподшения организации. Они решили, что мы хотим у себя, я хочу в своем кооперативе. У меня есть счетчик на дом. Я по этому счетчику, как, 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 ОСМД, рассчитываю себе поставлять организацию. Все, что я делаю внутри этого, это мое, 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 дело. Я хочу поставить у себя в моем доме, которым я управляю, вот эти приборы распределителей. И я хочу, чтобы жильцы, которые платят, они платили не, не по квадратным метрам относительно счетчика, а относительно этого прибора распределителя. Все, вопрос киева а и так далее. Как вы договоритесь у да? себя, как вы уже... Коллега, я могу. Вопрос не нужно. Сейчас я скажу, потом все Не нужно упрощать. Введение любых коэффициентов отличных от единицы, оно э, предопределяет, что кто-то платит меньше единицы, кто-то платит больше единицы. Тот, кто утеплился нормально, закрыл свою квартиру и уехал жить в Швейцарию, у кого будет в вашем счете потребление ноль, будет отапливать свою квартиру на счет соседей. Понимаете? И тот, кому выставит счет с коэффициентом больше единицы, а он до этого платил, там жил на нормальном этаже с точки зрения разводки. Там, ну, говорят, сверху внизу, зависит от того, какая разводка. Если снизу, у нас снизу разводка, например, второй этаж э, жарко, а последний этаж не очень жарко. Да? То, тот, кому выставит больше, он, естественно, будет обращаться к законодательству. И то, что у него регулировано законом, он это всегда спорит в суде и скажет, что я больше платить не буду, человек, смотрит на закон. Поэтому вопрос непростой, ну дискуссию на этом, наверное, мы поставим.